Веночка Тиньковка. Мелкий представитель семейства. Птица похожа на пуховой комочек. Окрашена довольно однородно. Верх буро-оливковый, грудь, горло, бока с легким рыжевато-желтым оттенком. Брюшко беловатое. Клюв тонкий и заостренный. Лапы черноватые и темные. Бровь кремово-белая, не сильно выделяющаяся. Полового диморфизма нет. Предпочитает лесистые участки гор и холмов. Гнездится в лиственных и хвойных лесах, чистых или смешанных, с густым подлеском. В осенне-зимнее время наблюдается на различных равнинных территориях. Питается насекомыми.